we can go somewhere, any place is better. Starting from zero, got nothing to lose. Maybe we'll make something. Me, myself, I got nothing to prove. You got a fast car, I got a plan to get us out of here. I've been working at a convenience store. Managed to save us a little bit of money. Won't have to drive too far. Just cross the border and into the city. You and I can both get jobs. Finally see what it means to be living. You got a fast car, fast enough so we can fly away. We gonna make a decision. Live tonight or live and die this way. His body's too old for working. His body's too young to look like his. Mama went off and left him. She wanted more from life than he could give. I said somebody's got to take care of him. So I quit school, that's what I did. You got a fast car, we go cruising and entertain ourselves. You still ain't got a job. Now work in the market as a checkout girl. And all things will get better. You'll find work and I'll get promoted. We'll move out of the shelter. Buy a bigger house and live in the suburbs. Fast car, see you fast enough so you can fly away. You gotta make a decision. Leave tonight or live and die this way. Иланчик родной, поздравляем тебя с днем рождения. Здоровья тебе. Дом полная чаша. Дай Бог, чтобы все твои мечты, все твои желания сбылись. Зеленой дороги тебе во всем, а мы всегда будем рядом. Наше благословение всегда с тобой. Мы тебя очень-очень любим и будем всегда вместе. Я тоже хочу присоединиться к словам маме и тоже поздравить тебя с днем рождения. Ведь 30 лет – это серьезный возраст уже. Как говорится, я хочу пожелать тебе очень много счастья, успехов, желаний, то, что ты... Мечтаю, чтобы это все исполнилось, чтобы ты так же, как старший брат, купил дом, жил в счастье, в радости, чтобы Эстерочка благополучно родила. Это тоже большой подарок со стороны Эстеры на Новый год тебе подарить ребенка. Дай Бог, чтобы за ним были вторые, третьи, четвертые, может, пятые. Это уже вы сами знаете. Дай Бог, чтобы ты ни в чем не нуждался, и чтобы Стелла благополучно кончила университет, чтобы жили в достатке, жили в счастье. А мы всегда будем рядом, где-то, может быть, на этом свете, может, не на этом свете, но будем всегда с вами. Еще раз днем рождения. Мы тебя очень любим, родной. Да. Здоровья тебе. Иланчик, родной мой любимый братишка, сегодня на твоем жизненном календаре красивая дата, тебе 30 лет. И я хочу тебе пожелать всего самого наилучшего, самого, чего ты пожелаешь сам себе. Чтобы в этом году все твои мечты, все твои задумки сбылись. И дай Бог, чтобы мы все вместе собрались на твоем брите твоего малыша сладкого. И мазаль тов! Дорогой Иван, также хочу присоединиться к сказанному. Пожелать тебе карьерного роста, удачи в жизни, любите друг друга с Эстерочкой, больше детей, денег и счастья вам. Аминь. Желаем тебе всего самого хорошего, мы очень любим тебя и с днем рождения. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Иванчик родной, поздравляем тебя с днем рождения, желаем тебе здоровья, счастья,
любви, счастья, успехов в работе, в личной жизни, много-много детишек, чтобы твоя жена была всегда с тобой рядом, чтобы вы жили долго, счастливо. И деньги! И деньги! Побольше бабла! С днем рождения! Happy birthday! Вареночка. Ланчик. Как твои дела, Илан, мой родной мальчик? Я тебя поздравляю с днем рождения. 100 лет тебе жизни. Здоровья, здоровья, еще раз здоровья. Чтоб тебе с женой было всегда хорошо. Чтоб твоя жена родила благополучно мальчика тебе. Чтоб мисвок милеем. Тинацхат боже. Ксал нышел. Не надо болеть тебе. Дай Бог тебе здоровья еще раз. Мы, когда это все узнали, очень много переживали. Пожалуйста, выздоравливай и не болей. Я тебя тоже поздравляю. Здоровья тебе. Много-много всего самого хорошего, что тебя ждет впереди. Здоровья твоей жены, ребеночка на руки, чтобы ты взял. То все у тебя было хорошо. Любим мы тебя. Мы очень тебя любим. Береги себя. Береги себя. И внучку, правнучку мою береги, чтобы она тоже не болела. Показывайтесь на фотографии, чтобы мы вас видели. Мы очень скучаем за вами. Звоните мамулечке нашей. Мы вас любим. До свидания. Всего хорошего. Иланчик, здравствуй, сынок. Хочу поздравить тебя с твоим юбилеем. Пожелать тебе здоровья, любви, благополучия. Ты еще молод. У тебя все впереди. Но время быстро проходит. Поэтому береги каждую минуту, цени ее, люби родителей, люби свою жену. Всегда в жизни есть чем дорожить. И всегда дорожи этим, то, что тебе дорого. Обнимаю тебя, еще раз с днем рождения. Всего доброго тебе. Дорогой наш Иванчик, поздравляем тебя с твоим юбилеем. Желаем тебе крепкого-крепкого здоровья, счастья, любви, процветания, удачи во всем, чтобы все твои мечты и планы сбывались, чтобы малыш родился благополучно, здоровенький, красивый, и рос вам на радость с женой. Будь счастлив, мой дорогой, всего самого-самого тебе хорошего. Очень сильно тебя любим. С днем рождения, дорогой. Иланчик, с днем рождения тебя, здоровья тебе, счастья, чтобы все твои цели и мечты сбывались. Мы тебя очень любим. Давай. Дорогой Иланчик, поздравляем тебя с днем твоего рождения, 30-летия. Желаем тебе много здоровья, счастья, любви тебе, твоей семье. Скоро у тебя родится мальчик. Безрат Ашем. Чтобы родился мальчик и рос на радость людям. Мы тебя поздравляем. Желаем тебе здоровья, счастья, благополучия. Чтобы тебя дополняла твоя супруга. Чтобы у вас был идеальный союз. Чтобы у вас в доме была только радость. Чтобы вы друг другом наслаждались и не могли насладиться за всю жизнь. Чтобы у вас были прекрасные дети, которые воплотят ваши все идеи. Аминь. И ваши мечты. Поздравляем тебя с круглой датой. Йом улэдет. Илан, дорогой, поздравляем тебя с днем рождения. Желаем крепкого здоровья, счастья. До 120, как говорят евреи, чтоб ты обязательно 120 эти выдержал. И пригласил нас еще. Иланчик, поздравляем тебя с юбилеем. Дай Бог, чтобы твоя жена благополучно родила, волишь ты свои дрори, здоровья, счастья, чтоб тебе жило всегда, судьба улыбалась. А я присоединяюсь к поздравлениям, мы песенку споем. Видеть мира красоту, мечтание выше дерзновений, любить вселенную свою и принимать несовершенство,
уметь летать в пространстве умном и замечать чудеса извне, забыть все страхи и тревоги, когда нуждается семья в тебе. Иланчик мой, мальчик мой, ты мне всегда как брат, и я тебя поздравляю с днем рождения. Это слова, которые я написала, это только для тебя, и это именно про тебя и для тебя. С днем рождения, родной мой. Будь счастлив, всех благ тебе и твоей семье. Очень тебя люблю. Дорогой Илан, хотим тебя поздравить с днем рождения. Хотим, чтобы пожелать, чтобы у тебя в доме всегда был детский смех, чтобы была радость, чтобы был достаток всегда, чтобы была гармония. Ну, наверное, чтобы много, ну, конечно, почему бы и нет, много денег, много путешествий. Успех в профессии – это очень важный фактор. И действительно людей, с которыми ты захочешь добиться и отличаться. Да, много друзей – это очень тоже важно. Как можно больше, чтобы тебя окружали только хорошие, только веселые и надежные друзья.